В первую очередь хочу поздравить команду Азамаша заслуженной победой. Знаете, в играх за чемпионство, за золото глупо говорить о отсутствии желаний, о желании, отсутствии мотивации, отсутствии характера. Но тем не менее у нас сегодня были с этим проблемы. Я в команде сравнительно недавно, но то, что я видел по ходу сезона и то, что уже со мной в команде было, все успехи были добыты в этой команде. Благодаря командной игре, благодаря взаимоподдержке, взаимопониманию в команде Когда команда переходит где-то в каких-то моментах на индивидуальные действия Пытаясь спасти ситуацию, или этот, возникают всегда проблемы, что мы видели сегодня ну, В принципе, это основное, что хотел сказать Спасибо большое наверное, надо повторить слова, которые сказал сейчас Саша. Все то, что мы играли в сезоне, нормально было благодаря командным. Если не был один игрок, выпадал, появился второй, появился, выпал второй, появился третий. Сегодня особенно это сказал начале. Я не хотел говорить, это может быть звучит глупо, но частично мы игру проиграли в начале игры. Были запланированы какие-то действия, что делать, как делать. А, ну, получалось так, что раздевалками кричим давай, давай, let's go, а потом каким-то причинам что-то забываем. Ну и дали почувствовать игру в самом начале игры. и Потом, ну, типа, догоняли, приблизились, если не ошибаюсь, там пять минут до конца было плюс два только до да, Маша. И в тот момент просто надо было сыграть умно. Ничего больше. Надо было отбиться и забить. Ну, надо, конечно, отметить у соперников есть э, Грир, да, который забил три трехочковых броска, все три забил через руки, выиграя один на один. Да. И ну, у нас э, сегодня такой палочки, выручалочки, если можно называться, не, не нашлось. Мы большинство игр мы спасались э, трехочковыми бросками. Есть много ситуаций, ничего не изменилось сейчас в финальной серии. Очень много, очень-очень много свободных. Мяч довольно хорошо моментами двигается. Конечно, есть и ошибки, но мы хронически не можем попасть в свои, так называемые, броски. Когда попадем в свои броски, тогда игра наладится. Я говорю, первая четверть и процент отвратительности трехочковых бросков. Это главные причины. И, ну, такая мелочка гривен. Сегодня все-таки вышел лаз. Как вы его действия? Сами оценивать, как хотите. Он э, вначале начал, но никак. Никак не начал. А потом, когда завелся почувствовал, что все в порядке с ним, как мне и ожидалось с самого начала. Тогда я заиграл, но склопотал три, три фола, скажем так, последние три фола, он сам их нашел. И, ну, благодаря, может быть, таким удачным действиям Лайонса мы где-то и приблизились, какой-то небольшой перелом, локальный перелом во время игры был. Но потом получил пятый фол и остались без него. Спасибо. Спасибо большое, что я вас тоже поздравляю. В принципе, ничего такого сверхъестественного не случилось. Мы сыграли, в принципе, свою игру, которая нам сначала с начала агрессивно агрессивной защите. Умно использовали наши сильные стороны в Ну, немножко в конце заставили всех, наверное, понервничать и себя, и болельщиков. Но победа есть победа. важная для нас. Спасибо. Ну, сейчас в финале, наверное, каждая игра – это триллер. И сегодня такой же фильм был для всех болельщиков. Я вам могу гарантировать, в будущем тоже будут такие игры, когда будет все на нервах, все будет до последнего. Сегодня сыграли как команда, используя все наши сильные стороны в нападении, в защите. Были какие-то недочеты, но в связи с тем, что, сами понимаете, у нас не такая длинная скамейка, где-то усталость сказалась, где-то уже и ошибки были на фоне этого. Поэтому сегодня всех поздравляю с победой. Мы уже думаем на следующей игре, наверное, так же, как и с нашей соперницей. Спасибо.